привет! Сегодня воскресенье. Очень странная погода. Сегодня то солнце, как сейчас, и я очень этому рада, то невероятно сильный ветер. Кстати, даже сейчас за окном очень сильный ветер. Но он был прям с метелью. У меня есть кадры, это подтверждающие. Это какой-то... Я бы сказала, что ветер как в Исландии был. Вот прям такое чувство, что можно на него лечь. Ну ладно, не прям настолько это все было, но мне напомнило. Я не могу смотреть. I'm dreaming in dreams bigger than me, taking my time, giving to me, paint my life into a masterpiece, coloring it how I want it to be. Won't stop till I see what I want to see. Я сегодня покайфовала на массаже. Просто спонтанно вчера записалась, увидела, что у моей массажистки свободные окошки, и решила, почему бы и нет. Перед рабочей неделей очень классно перезарядиться. Очень талантливая девушка Виолетта Мазурина. Можете ручками помахать. Она открыла свою студию на Востоке. Потом, если бы я знала про нее раньше, я бы ходила к ней чаще, потому что сама студия находится в том доме, где я раньше жила, Туровского 4. То есть девушка прям очень вкладывается в свое помещение. Потом, возможно, будет расширяться, но пока она одна, все очень здорово. Поэтому те, кто в Минске, я бы очень порекомендовала заглянуть хотя бы раз на процедуру к ней, потому что, недорого и очень круто, расслабляет, и просто чистая рекомендация этой девушки. Я так рада солнцу. Я, кстати, поставила свой стабилизатор на штатив. И теперь у меня вот такой вот инструмент для съемки. Это очень забавно. Еще я сегодня хочу порисовать. Я не художник, но я очень люблю флюид-арт. Это тот тип рисования, где тебе не обязательно быть художником. Тебе достаточно просто выражать какие-то свои эмоции, что-то выплескивать на холст, и это очень прикольно, мне нравится. То есть там у каждого получится просто какой-то свой результат, и тут нет хорошо или нет плохо. Вот, и я сегодня покажу, что получится у меня. Сейчас могу показать, что я рисовала в прошлый раз. Точнее, что у меня получилось. Это не факт, что то, что я рисовала, то и результат. Нет, там невозможно предугадать, какой у тебя будет результат. Вот у меня в прошлый раз получилась такая круглая тарелочка. Я ее так называю лягушка-путешественница. Она, конечно, побольше похожа на ящерицу. Но для меня вот первая ассоциация просто при взгляде на то, что получилось, это, пусть будет лягушка-путешественница.
можно сказать, что олицетворение меня в какой-то степени. И есть еще просто маленькая открыточка. Она, ну, просто какой-то абстрактный узор. Да. Просто по цвету совпадает с моей лягушкой, потому что рисовалась, конечно, из одних и тех же красок. И хорошо дополняют друг друга, когда стоят рядом. Из материалов мне нужна акриловая краска medium. Это для силиконовое масло, пару капелек для того, чтобы лучший эффект был. Ну и всякий расходный материал типа стаканчики, пленка, чтобы оно не испачкало все в квартире. Сам холст, куда я буду выливать краску, палочки для размешивания и перчатки. Все, дальше, наверное, буду таймлапсом это все снимать. Короче, в чем смысл? Просто надо смешать медиум с красками, все это размешать в отдельных стаканчиках, потом вылить в один большой и вылить это все на холст. Я думаю, что вы увидите. И, в принципе, это все. То есть здесь основное творчество, именно какие краски с чем сравнивать, какой смешивать, какие краски с чем смешивать, в какой последовательности. И дальше просто это полет фантазии. Это очень обидно. Я, короче, снимала процесс и не заметила, что у меня закончилась память на телефоне. И таймлапс прервался на самом интересном, на уже создании самих картин. Их было две. Вот, одна частично видна, вторая нет. Ну, ладно. Значит, покажу вам уже итоговый результат. По крайней мере, вторую вы еще даже не представляете, что там. Первая частично видна. Ну, почти. А мне на будущее, видимо, очистить память телефона перед тем, как что-то снимать. Ну и да, покажу не сегодня. Они сохнут на балконе, поэтому уже где-нибудь через денька два.